Здравствуйте. Здравствуйте. Ведем свой репортаж из гор. Как ваше впечатление? Как? Отличное. А вообще как? Вы меня шокируете, молодой человек. Как я молодой человек, оказывается. Я не человек. Я просто милый зомби, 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 зомби. Здесь тихие зомби. Напиток. У меня верхних зубов нету, резцов мне надо вставить сюда протез. Такая милашка. Такая милашка. Итак, исполняем песню. От улыбки хмурый день светлей. Даже если вам не все зубы вставили, поделись зубишкою своей. Даже после смерти будешь ты как Сталин. Нам придется удалить это видео. Бэтмена, потому что я Бэтмен, потому что я Бэтмен, человек, лучшая мысль. Бэтмен, я вызываю тебя на бой, я Капитан Америка. Где не был никогда. Да, 9 мая не очень радостно нас встречает. Дождь, мозги. Мы сидим, наслаждаемся, и дождь нас не пугает. Да, Жека? Да, Жека. Да, Вера? Вера Покахонтов. Да, Диана? Да, Максим? Да, Вероника? Зад Вероникин. Да, вождь? Скажи «да». Ветер настолько сильный, что мы не смогли даже начать спуск с Чучели.